Друзья, всем привет! На улице снегопад, выдвигаемся на Артуда Батл. Дворник там прям в тему. Специально лопатой скребет погромче. В общем, короче, едет Даня уже. Сейчас отправляемся на Артуда Батл. Вот они. Пацаны вообще, ребята. Здорово. Привет. А, ты снимаешь что ли? Ну да. А я не, это не в параде. Все? Готов? Костя, привет. Здравствуйте. Пользуясь моментом, хочу передать привет маме, папе. Сказать... И лучшему дворнику, который делает все, чтобы было слышно. Здорово. Здорово. Ну что, да, грузимся? Да, где твои шмотки? Я всем Ну блогерам так говорю. Пользуясь моментом. Иди свои шмотки забирай. Давай. Вот, у Гришани класснейший ледобур. Он вам, наверное, сегодня про него расскажет. Мощнейший апгрейд. Ящик, багажник. Да? Если ничего текущего нет, то норм. Прям задвигай туда до победы. Ну ничего страшного. Остальное в салон сперва. Да. Все, на, держи камеру, дальше все раздеваем. Раздеваемся. Ова, спасибо. Бонус. Тонкий намек. Он каждый раз так намекает. Что сегодня будет лучшая рыбалка года. Она не сосать не надо, она шоколадно-молочная. Ох, шоколада сегодня будет. Я смотрю, ты утеплился, да, нормально? Правильно. Мне там в этом ящике еще... Что, мы загрузились, поместились все. Ящики загрузили. И, У меня там куча Red Bull и воды. короче, выдвигаемся. Да открой. Так, ну чё, мы добрались. Мы добрались. Сейчас будем одеваться. Вот уже народ какой-то есть. Ветер ужасный, короче, вообще жесть. Просто не знаю, как будем ловить. Просто задувает люто. По регламенту у нас старту 9. Ну, граждане, алкоголики, тунеядцы, хулиганы, кто хочет поработать? Я! Подождите. На сегодня наряды. Песчаный карьер, 2 человека. Я! Да подождите вы. Огласите весь список, пожалуйста. Значит так. Цементный завод, Я! погрузка угля, Я! уборка конюшен. Я! Кроме того... Я! Да подождите вы, гражданин. На вас персональный наряд. На все 15 суток. Возьмите. Ну что, стартуем? Старт дали. Идем потихонечку. Да, погодка сегодня, конечно, я не знаю, слышно меня или нет. Жесть. Постараюсь говорить громко. Не знаю, будет слышно или нет, но, наверное, должно быть. Начнем с моралистика. Удочка Тренд S. От Артуда. Будем пробовать. Так, вторая лунка. Ищем окуня. Поменял удочку, блесну поменял, поставил КТшку. Пробуем новую лунку. Да пока что-то вот третья луночка, тишина пока. Тишина? Да. О! Есть. Вот он. Первый окунец. Отлично.
молодец. На свеженькой луночке. Да, моралистик. Так, ну пока трудно дается окунь. Погода сегодня, вот сейчас немножко как-то даже посветлее стало, тучи разогнала, но ветер, опа, есть. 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 Будем надеяться, что он подошел. О, вот это уже окунец. Такой уже приятный. Хороший. Такой. Нормальный такой барбос. На котешку. О, какой. О. Еще. Хочу еще. Лифтец. Хорошая лунка. Пошла жара. Такие луночки, хорошо. Смотри. 4 дыши. Стоит. Выше поднялся, что ли?
Хороший сошел. Иди сюда, иди. Вот он. Хороший. Ага, сидит. Сидит. Красавец. Какие? Он хорошие. Хорошие окуньки. А? Да, ну топчик была. Топчик. Ну не, сейчас посчитаем. Поменьше. Штук 15, наверное. Ну 14, нормально. Ё-моё, какие люди, ё-моё, я думал, ты не приедешь, Санька. Лёх, здорово. Блин, так рад вас видеть. Я думаю, блин, не можешь, Саня, не приехать. Не видел я тебя? Конечно, я же не видел тебя. Слушай, ну я... трудно. На одну я по 14 штучек. Ну не, такие нормальные были. Да, ладошечные были. То есть не совсем прям глаза. 3-4 штуки сумки все. Ну вот так же, да. Но я вообще... У меня, наверное, 2 из 10-11 лунок, только 2 или 3 лунки более-менее. Ну такие, типа, где-то 3, где-то 5 и одна 14. Как я сел, они там... Когда не смотришь, там все равно. Да, наверное. Да я не стал далеко идти, чем мне? Ну, обратно еще шагать, да? Конечно, я что, дурак, что ли? Ох, как саданул-то, а? Да, он такой еще злой оказался. О! Да. Нормально лунка. Окунь подобрал за жабру, блин. Ну какой. Окунек только опустил, он уже взял. Че, процедура взвешивания. Та-дам! 7 килограмм у меня будет. Там 130 и 160. Кило 190. Нормально. Для первого раза. Номер какой? 40. Да, вам спасибо. Я жду ваших восхищенных этих. Конечно, отзывов. Ладно, давай. Давай. Нормально. Давай, без застежки, давайте. Да, покруче. Ну, ее 14 сегодня хоть поднял. килограмм. Серия была на КТшечку. КТшечку? Да, на Самоварскую. Видишь?
Я... Если в петлю приебал, я вообще был 16. Ну да. Ну все, ладно. погнали? Да, погнали. Все, друзья, короче, ветер немножко успокоился. В общем, отличное мероприятие получилось. Артуда Батл. Блин, 42 человека, даже, наверное, побольше собралось. Прикольно, прикольно. Спортивная атмосфера. Посмотреть, половить вот так вот окуня в рамках такого даже между собойщика. Это круто. Прям я сегодня, ну, реально остался доволен. Первый раз участвовал в подобных мероприятиях. Ну, были еще блицкриги там всякие обучающие. Такие семинары, сборы. Но в этот раз было круто. Все, едем домой. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, если понравилось видео.